Ребенок во сне кашляет. Возможные причины. Ребенок во сне кашляет. Возможные причины. Родители часто пугаются, если ребенок во сне кашляет. В некоторых случаях это обычный физиологический процесс, с помощью которого детский организм освобождает дыхательные пути. Важно уметь правильно отличать безопасное состояние от симптома заболевания или более сложной проблемы. Во сне малыш может изредка покашливать. Механизм кашля, для чего он нужен? Кашель – это естественный физиологический процесс, во время которого происходит освобождение дыхательных путей от раздражителя. Это особый защитный механизм организма. Если новорожденный кашляет только во сне, а днем симптома нет, то причин может быть несколько. Малыш во сне редко ворочается, мокроты скапливаются и начинают раздражать слизистую носоглотки, что и провоцирует кашель. Нередко кашель без видимой причины вызывает сухой воздух в комнате. Слизистые пересыхают, возникает першение в горле, что провоцирует кашель. Причина кашля у ребенка во время сна. Когда новорожденный ребенок ложится спать, кашляет по разным причинам. Иногда это естественные физиологические процессы. Нормой считают, если ребенок кашляет во время сна и бодрствования не более 15 раз. Желудочно-пищевой рефлюкс. При таком состоянии частица пищи, что поступила в организм, перемещается из желудка в пищевод. Дополнительно наблюдается срыгивание с кусочками продуктов. Еще одним симптомом проблемы является присутствие изжоги. Но об ее наличии могут сказать только более взрослые дети. Респираторные заболевания и простудные заболевания практически всегда сопровождаются кашлем. Симптом наблюдается на протяжении всех суток, но в ночное время приступы обычно усиливаются, так как грудничок постоянно находится в лежачем положении. На заметку. Слизи и мокроты, которые скапливаются в бронхах, раздражают слизистые, что провоцирует появление кашля, голос может хрипеть. При любых простудных и респираторных заболеваниях, ринит, синусит, фарингит, аденоид, сначала возникает сухой кашель, который постепенно переходит во влажный, с выведением мокрот. Глистная инвазия. Часто при наличии глистов появляется сухой кашель во время сна у ребенка. Происходит это потому, что на слизистые дыхательных путей попадают токсины, выделяющиеся паразитами. Они являются раздражителями. Несмотря на то, что паразиты концентрируются в пищеварительной системе, по крови они могут мигрировать в легкие и оставлять там продукты своей жизнедеятельности. Инородное тело. Маленькие дети подвижные и активные. У взрослых не всегда получается проследить за ними. До года малыши стараются все вокруг отправить себе в ротик. Если во время сна у малыша начинается сильный приступ кашля, то следует осмотреть его ротовую полость. Если обнаружен инородный предмет, то в экстренном порядке выполняют следующие действия: наклоняют вниз головой, похлопывают по спине. Если предмет не вышел, то ребенка заставляют лечь на спинку. Ладонью нажимают между солнечным сплетением и пупком. На заметку. Сила давления не должна быть слишком сильной, но и не слабой. Если извлечь инородный предмет не получается, то следует вызвать бригаду скорой помощи, которая поможет справиться с проблемой без ущерба для здоровья малыша. Режутся зубки. Нередко причиной того, что грудничок начал покашливать, становится неприятный и болезненный процесс прорезывания зубов. Дополнительными симптомами являются повышение температуры, появление соплей, снижение аппетита, бруксизм, нарушены процессы засыпания. Нормальным физиологическим процессом кашель является при прорезывании зубов. Вызывают кашель ночью у малыша насморк, плач и высокая активность слюнных желез. Малыш теряет много влаги, что приводит к пересыханию слизистых. Аллергический кашель по ночам чаще всего проявляется ранней весной или летом, когда все вокруг цветет. На этот период для снижения аллергических симптомов доктор выписывает антигистамины и препараты. На заметку. Если у малыша до этого не было признаков аллергии, это не значит, что она не могла проявиться сейчас. Влажный или сухой воздух в спальне. К ночному кашлю часто приводит непосредственно воздух в комнате. Уровень влажности в детской должен быть средним. При слишком высокой влажности в помещении чувствуется запах сырости. Вещи кажутся сырыми. Дышать в такой комнате сложно. При низкой влажности пересыхает поверхность слизистых, дыхание затрудняется. Как следствие появляется кашель. Для увлажнения воздуха используют специальные приборы. Если влажность помещения высокая, то обязательно проветривают комнату максимально часто.
При сухом воздухе устанавливают специальные приборы-увлажнители. Прочая причина: в редких случаях ночью у детей грудного возраста возникает сердечный кашель. Его сопровождают боли в груди, повышенное сердцебиение, одышка. Иногда возможно обморочное состояние. Если малыш начал закашливаться, то это может быть признаком астмы или коклюша. В первом случае слышен характерный свист на вдохе. Приступы очень мучительные и длительные, сопровождаются рвотой, покраснением лица, высовыванием языка. У ребенка не получается откашляться. Действия родителей во время приступа. Если кашель во сне не является сопутствующим симптомом заболевания, то для борьбы можно использовать несколько способов около кровати. Грудничка: установить емкость с отваром лекарственных трав, чабрец, шалфей, ромашка. Заварить сырье можно по отдельности или использовать смесь. Испаряющаяся жидкость может предотвратить приступы ночного кашля. Обильное питье. Малыши обеспечивают большим количеством жидкости. В качестве питья используют отвар ромашки или укропную водичку. Ускорить процессы разжижения мокроты можно теплым обертыванием перед сном. Пеленку пропитывают оливковым или подсолнечным маслом и укутывают ребенка. Сверху оборачивают пищевой пленкой. Ингаляции теплым воздухом. Ванну заполняют горячей водой и дают ребенку подышать парами. Если нет аллергии, в воду можно добавить несколько капель эфирного масла эвкалипта. Если малыш болеет и кашель спровоцирован определенным заболеванием, чтобы лечить, используют муколитики, сиропы, антибиотики, которые должен прописать педиатр. На заметку: антибиотики нельзя использовать на свое усмотрение. Их может назначить только доктор. Чего делать нельзя? Часто родители при появлении у ребенка ночью кашля начинают самолечение. Если кашель не является признаком заболевания, то прием медикаментов может нанести малышу только вред. Нельзя заниматься самолечением. Что нельзя делать, если ребенок во сне кашляет? Без назначения врача давать антибиотики и отхаркивающие препараты, приглушать кашлевый рефлекс с помощью препаратов, давать детям антигистаминные лекарственные средства без консультации доктора, делать ингаляции и растирание новорожденным, которым нет полгода. Самолечение может нанести новорожденным детям непоправимый вред. Чем опасны приступы кашля для детей? Любой приступ кашля у грудничка не должен оставаться без внимания. Если родители заметили, что малышу трудно спать из-за приступов, то следует обратиться за медицинской помощью. На заметку: для младенцев кашель опасен тем, что они не способны перевернуться самостоятельно. Если будут отходить мокроты, кроха может ими захлебываться. Родители помогают справиться с приступами, затем в ближайшее время обращаются к доктору за консультацией. Врач поможет выяснить причину, почему появился кашель. Когда без врача не обойтись. Бывают ситуации, когда при появлении кашля необходимо срочно вызывать бригаду скорой помощи. Ребенку сложно дышать, он начинает задыхаться. Присутствует повышенная температура, малыш не может откашливаться, при влажном кашле появились выделения зеленоватого или кровянистого характера. Немедленно обращаться за помощью нужно, если есть хоть один из перечисленных признаков. Мнение Комаровского. Известный педиатр Е.О. Комаровский призывает родителей заниматься не лечением кашля, а именно заболевания, его вызвавшего. Он считает, что редкое покашливание во сне у новорожденного – это естественный физиологический процесс, во время которого освобождаются дыхательные пути от слизи. Обращаться к врачу нужно, если кашель усиливается, добавляются другие симптомы заболеваний, ребенок начинает просыпаться. Чтобы снизить вероятность возникновения ночного кашля, нужно одевать детей по погоде, давать пить много жидкости, увлажнять воздух. Дома гулять на свежем воздухе. Причем посещение улицы должны быть при любой погоде. Малыша оставляя дома, если он болеет. Ребенок каждый день должен гулять на улице. На заметку: важна для ребенка гигиена, но это не означает, что он сам и все вокруг должны скрипеть от чистоты. Излишняя стерильность также может навредить. Профилактика кашля во сне. Предупредить появление ночного кашля во сне у ребенка поможет соблюдение простых советов: гигиена рук и лица. Умывание перед едой, после улицы и перед сном для детей должно стать обязательным ритуалом. Правильное питание. Неправильное питание ослабляет детский иммунитет и провоцирует появление ночного кашля. Из детского питания стараются исключить жирную, тяжелую и сладкую пищу. Проветривание.
Перед сном комнату, где будет спать малыш, следует проветривать каждый вечер. При охлажденном свежем воздухе ребенок будет лучше засыпать. Физическая активность. Подвижные игры должны присутствовать среди ежедневных развлечений детей. Вакцинация. Прививки выполняют по плану. Режим дня. Иммунная система будет функционировать нормально только при соблюдении режима дня. Сон днем. Для маленьких детей отдых днем обязателен, так как хорошо восстанавливает силы. К здоровью детей нужно относиться очень аккуратно. Появление у ребенка кашля во сне не всегда говорит о серьезных проблемах. Чтобы понять его причину, следует понаблюдать за поведением ребенка, а также проанализировать все события, с ним произошедшие. Правильно установить причину появления ночного кашля может только педиатр, проведя необходимые диагностические мероприятия. Видео